Евпатория. Скупые мимолетные стихи зимы, две ноты января, шестнадцатый прибоя, со взмахом крыльев встряхивая в сны, дробясь, роняя в снежные безмолвия стаката крошек ледяных, тончайшей кружевной следой. И птичий перестук сердец скупыми мимолетностями дня, и легкий перезвон трамвая с январем, и с Евпаторией щемящую тоскою, три четверти мгновенно вонит сон.